Добрый вечер! В эфире экстренный выпуск новостей. Спешим сообщить о событии, потрясшем без преувеличения весь научный мир. Сенсационное открытие: в детском городке Салют обнаружен уникальный документ – дневник Салюта, в котором подробно рассказано о эксперименте, длящемся уже 67 лет, по производству счастливого детства. Эксперты отмечают, что этот бесценный артефакт позволит миру наконец понять, как одному лагерю на протяжении такого длительного срока удается удерживать пальму первенства в сфере детского отдыха. Мы следим за событиями в прямом эфире, а это значит, что вы наконец станете свидетелями выведения долгожданной формулы Салюта. Прямо сейчас передаем слово нашим юным коллегам из детского городка Салют.
У нас в руках невероятная вещь, к которой нам так давно хотелось обратиться. Особенно символично, что мы и ребята с зала все хотим, чтобы салют представил себя, что он в свой день рождения. Итак, приступим. Первая запись. 1956 год. 1 июня. 1956 год. 1 июня. Сегодня начинается лето, и я открываю двери для своих первых отдыхающих. Кажется, я готов на все 100%. У меня есть просторная и очень красивая столовая, установлены комфортные палатки, разбиты красивые цветники, набран квалифицированный персонал. Но все равно я немного волнуюсь. Очень интересно, понравлюсь я своим первым пионерам. «1965 год. 7 июля. Мое 10-е по счету лето. Смешно вспоминать, как когда-то переживал. Я полюбился ребятам с первого же своего дня. Ко мне стали ездить из смены в смену, из года в год. С гордостью могу сказать, что в моих новых стенах, да-да, палатки ушли в историю, ведь я обзавелся просторными деревянными корпусами. Успело вырасти целое поколение. Недавно мне подарили большой двухэтажный кирпичный корпус. Что забавно, 10-й по счету, как это мое лето. Размещу там дворец детского творчества, пожалуй. А что? Страна участвует в международных выставках и даже отправляет людей в космос. Кто знает, может, новые гении и таланты вырастут именно у меня.
1976 год, 2 августа. Сегодня мне 20. Я молодой, энергичный и жизнерадостный, прям как мои пионеры и вожатые. Большому кирпичному клубу, в котором мы проводим веселые конкурсы и самые важные праздники, мне добавили летнюю эстраду и танцевальную веранду под открытым небом, тут, возле столовой. И теперь я часто с улыбкой наблюдаю, как на этой уютной площадке во время вечеров у моих пионеров впервые зарождаются прекрасные светлые чувства. Вот я говорю, весна говорю, она говорит, похоже. А я говорю, краса говорю, она говорит, ну и что же? Гляди, говорю, луна говорю, звездочки словно коробочки, она говорит, лампа горит, и вьются над ней мошки. Тебе пропою все песни свои, слушай. Она говорит, не люблю, от песен горят уши. А я говорю, ты с кем говорю, от счастья любви талаешь. Она говорит, да что говорить, ты сам говорит, знаешь.
И все это, несомненно, еще формул салют. Все пионерское настроение, творческий подход и детскую фантазию, первую влюбленность и, разумеется, наш чисто научно-исторический интерес и, так сказать, анализ. Мне кажется, этого определенно не хватит, коллеги. Ну так мы и не закончили. Вот сейчас уже провожатых, например. За все свои годы убедился, что мои вожатые – одно из самых главных моих достоинств. Именно они с самого первого лета создают здесь, у меня, незабываемую, ни с чем не сравнимую атмосферу, которая навсегда потом остается горящей искрой в сердцах салютовцев. А что лучше всего передаст эту атмосферу, как недобрая песня у настоящего пионерского костра? — 1986 год. Мне исполняется 30 лет, и, будь я человеком, считался бы уже взрослым и серьезным. Но в душе я по-прежнему улыбчивый ребенок, а серьезным кажусь только с виду. И то только потому, что мне начинают строить теплые, всесезонные двухэтажные корпуса.
В 90-е нулевые многим, конечно, приходится несладко. Однако мне грех жаловаться. Я работаю не только летом, но и зимой. Обзавелся вот новой футбольной коробкой и большим стадионом к своему, между прочим, 50-летию. Но на 50 я себя не ощущаю. Нет, ко мне все так же продолжают ездить дети, мои дети и вожатые, которых я растил с малых лет и которые решили связать со мной и взрослую жизнь. Они, конечно же, не позволяют мне оставаться молодым. Помню, было мне 10 лет, и я копил на новый велосипед. Я жил лишь этой мечтой, пока как-то раз не встретился с тобой. Жизнь меня оборожила, погулять с тобой я предложила. Я взял и копил, подрастил, и тебя пошел жить, как смотреть. Руки прочь от диджея! Перестань дразнить свои пластинки! Эй, диджей, все нормально! Слышишь, все нормально! Играй свою музыку, диджей! Давай, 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 ты диджей! Эй, ты смотри, эй, ты смотри, эй, давай, давай, эй, ты смотри, диджей! Эй, ты смотри, эй, ты смотри, эй, давай, давай, эй, ты смотри, диджей! Эй, ты смотри, эй, ты Вообще, конечно, это мои воспитанники. Ух, сколько с ними пройдено, не представишь. Конечно, и натерпеться за это время пришлось. Хулиганят ведь иногда, не слушаются, озорничают, но всегда так непосредственно, по-доброму что ли, что злиться просто невозможно. И они всегда рядом, и в радостную минуту, и в горестную. Как их не любить-то? Baby, can't you see? It's dangerous.
Хорошо, что я все-таки веду дневник. В жизни, как известно, назад ничего не вернуть. Но на этих страницах только дотронься, время застынет. И даже самый далекий по времени момент оживет ярким светом, как будто происходит здесь и сейчас. Жизнь идет, дни проходят, время, как всегда, не дает притормозить хотя бы иногда. Время, куда ты так летишь опять? Дай же мне все, как надо осознать здесь и сейчас. Иногда я забываю, какой сегодня год. Кто-то здесь и сейчас с нами, а завтра он уйдет. Время, куда ты так летишь опять? Дай же мне все, как надо осознать здесь и сейчас. Жизнь идет, дни проходят, время, как всегда. Время, постой, я не успел сказать. Кроме тебя мне нечего терять. Время, постой, не нужно так бежать. Кроме тебя мне нечего терять. Нечего терять. Не судите за ностальгические настроения, дорогие читатели дневника. Очень приятно вспоминать, как весело все эти годы мне было. И особенно приятно осознавать, что здесь и сейчас, спустя такое количество времени, я ощущаю себя даже лучше, чем прежде. 2023 год, 2 августа. Мне 67 лет, а я молод, энергичен и счастлив. Счастлив благодаря вам.
Спасибо. Логика, моя речь не догнется, каждый я сама. Рядом до захода солнца, счастье дурака. Эти пути можно улыбаться. Мы так это, значит лучше, чем у меня, но потерян. Привлекательный злодей перед тем ли мы знаем наши отношения. По ночам ходят небо, радости и стыд. Если ценятся моменты, стыды ягоды, не дают высокие оценки. Кто-то придумал, что сегодня моде худее, может это план. Типа мы худее будем, счастье дурака. Эти не умеют же стесняться. Советую. В ней появились незабываемые детские впечатления, улыбки вожатых, добрые песни у костра и зажигательные танцы. Ну и юмора добавили, куда уж без него. Как всегда, описывается, не разумеется. Но чего-то мне все же не хватает. Конечно, не хватает. Мы ведь спрашивали сам салют, а теперь слово за салютовцами. Солнце, сердце, концерты, надежда, Внимание! смысл, Мечта, Сила. спорт, семья, отдых, друзья, радость, невероятно, мило, свет, дискотеки, тепло, романтично, добро, безмятежность, конкурсы, душевно, костры, Энергично. эйфория, забота, ярко, огоньки, улыбки, незабываемо, жизнь, дом. Детство – это время, проведенное в салюте. лучшие люди рядом. Салют — это я, ты, мы. Так что же такое салют, дорогие именинники? Салют – это маленькая жизнь, наполненная счастьем. За что мы любим салют? За верную дружбу, за доброту человеческих отношений. А кто живет в салюте?
Кто это такие салютовцы? Это сотни характеров, сотни привычек, сотни похожих и одновременно разных, но самых лучших на свете ребят. И вы знаете, мне кажется, что формулу здесь вывести, наверное, невозможно. Да и зачем? Салют – это я. Салют – это ты. Салют – это ты. Салют – это мы. И дети, и вожатые, и все сотрудники. Мы все салют. Для каждого салют свой. Но он такой родной. В лесу притаился, весь в зелени той. Пусть каждый из вас этот лагерь запомнит. Ведь именно он зажег ваше сердце. Любимый салют всегда будет в нашем сердце. И даже когда вот он сейчас он здесь, салют, а завтра вы увезете частичку салютовской души, оставив частичку своей души здесь. И салют также окажется там, где вы живете. Берегите салют, любите салют, приезжайте в салют и любите его так, как любим вас мы. Мы вас любим. С праздником, с днем рождения, салютовцы!